Друзья, всем добрый час. Компания Везувий расширяет линейку печей-каминов под торговой маркой Aston. И сегодня я хочу рассказать вам о печи-камине Aston угловой. Печь-камин Aston угловой, как следует из названия, предназначен для монтажа и установки в угол помещения. Давайте посмотрим, какие же особенности есть в этом печи-камине. Начнем с того, что мощность печи 11 кВт. И эта мощность позволяет обогреть помещение общим объемом до 180 кубических метров. В печь-камин встроены 3 системы управления огнем. Подача воздуха на нижнее горение, в поддувальное пространство, на колосник и дальше в топку. Подача воздуха в верхнюю часть топки. Эта же система работает как система чистое стекло в печи-камине Aston угловой, так же как во всех других печах-каминах и каминных топках Aston, сделана система регулировки подачи воздуха на вторичный дожик. Вот эта самая нижняя ручка позволяет с помощью заслонки, расположенной ниже поддувала, подавать на вторичный дожик то количество воздуха, которое вы сочтете нужным. Выдвигая ручку вперед, мы подачу увеличиваем. Задвигая ручку назад, мы подачу уменьшаем. Сам канал подачи воздуха на вторичный дожик расположен на задней стенке топки. Он выполнен из нержавеющей стали толщиной 2 мм и имеет форму П-образного профиля. В верхней части этого профиля расположено несколько отверстий, через которые воздух и попадает именно туда, где скапливаются дымовые газы, и именно туда, где им нужно догореть. Если мы заглянем в топку, то увидим, что дно топки, боковые и задние стенки футированы шамотными плитами. Эти плиты толщиной 4 см очень хорошо набирают в себя тепло во время горения топлива и потом постепенно отдают его в пространство. И печь греет воздух уже после того, как горение топлива в ней завершилось. Печь-камин Aston относится к печам конвекционного типа. Конвекционные каналы устроены вот здесь, в угловых участках боковых стенок печи. Непосредственно между топкой, изготовленной из стали 09Г2С, и внешним кожухом печи камина есть пространство, через которое снизу вверх проходит нагревающийся от стенок топки воздух. Внешняя стенка конвекционного канала сделана вот из такой керамической плитки, которая тоже может накапливать тепло и перераспределять его в пространстве. Щелевидные отверстия на верхней крышке печи предназначены для выпуска воздуха в окружающее помещение. Кроме двух боковых вертикальных конвекционных каналов, есть еще горизонтальный конвекционный канал. Он скрывается вот за этой импровизированной решеткой. То есть все пространство под верхней крышкой – это не что иное, как один большой конвекционный канал. Нагревающийся в верхней части топки воздух выходит не только по боковым конвекционным каналам, но и через вот эту импровизированную решетку. Похожие решетки для выхода воздуха есть на задних поверхностях печи камина Aston угловой. Патрубок дымохода печи камина Aston угловой рассчитан на подключение труб диаметром 150 мм. Его расположение верхнее. В отличие от печи камина пристенного размещения, Aston угловой имеет только один вариант размещения дымохода сверху.